Человек засыпает, мышцы расслабляются, глотка расслабляется. При определенной степени расслабления стенки глотки начинают колебаться в воздушном потоке, хлопать как флаг на ветру. Это храп. Храп не болезнь, просто звук. Но если гипотония и амплитуда колебаний прогрессирует, то в какой-то момент может возникнуть значимое или даже полное смыкание стенок глотки. При этом дыхательные усилия будут сохраняться. И вот этот вот комплекс сигналов, гипоксимия, гиперкапния, нарастающие дыхательные усилия, даже сквозь сон мозг понимает, что что-то не так. Подбуживается, это не полное поведенческое пробуждение, это так называемая активация или микропробуждение, несколько секунд дремоты, в большинстве случаев человек этого не помнит. Но, с одной стороны, за эти несколько секунд повышается тонус мышц, человек открывает глотку, начинает дышать. С другой стороны, это подбуживает и приводит к грубой фрагментации ночного сна.